Кашель – это защитная реакция, и он направлен на то, чтобы выметать из дыхательных путей все чужеродное. Вообще диагноз астмы – это клинический диагноз, то есть мы его можем выставить на основании только симптомов. И в кашлевом варианте астмы, например, могут быть какие-то триггеры, которые провоцируют этот кашель. Табачный дым усиливает кашель, холодный воздух, вирусная инфекция какая-то. Пациенты проходят флюорографию плановую, им описывают, что вот у вас там участок локального фиброза, и вот бегите к пульмонологу. У этого заболевания есть связь с курением. Да, то есть курение как одна из возможных причин, которая запускает этот процесс. Вот женщина завела попугая и начала что-то задыхаться. И она не думает на то, что причина, возможно, это ее попугай. Да. Тут нельзя. Вот пришел пациент с кашлем и сразу сказать: ага, у вас туберкулез. Вот я даже скажу на своем примере. У меня бронхиальная астма. И все детство меня залечивали банки, барсучий жир. А подышать над картошкой? Подышать над картошкой, да, в детстве я дышала. Я тоже. На самом деле это может вызвать ожог слизистых, поэтому, да, небезопасно. У взрослых может применяться мед, можно принимать по одной чайной ложечке на ночь, и он действительно уменьшает интенсивный сухой кашель. Касаемо приема оральных контрацептивов, то есть при их приеме может ли быть кашель, и если да, с чем это связано? Да, может быть кашель, очень редко. И говорит: доктор, мне что, действительно надо левофлоксацин? Я говорю: ну нет, конечно. Ну ладно бы еще, знаешь, назначил амоксициллин. Но левофлоксацин – это препараты резерва, которые применяются при туберкулезе. И если мы будем их направо-налево назначать, нам потом нечем будет лечить туберкулез. И это очень-очень серьезная проблема по всему миру. И в ближайшей перспективе нам просто будет нечем лечить. И мы будем умирать от обычной пневмонии. Всем привет! Вы смотрите или слушаете подкаст «Имеются противопоказания». Я его ведущая Горбачева Кристина. И сегодня у нас в гостях врач-пульмонолог Светлова Кимбат. Привет! Сегодня мы поговорим про кашель. Расскажи, пожалуйста, как вообще часто на приеме пульмонолога бывают пациенты с кашлем? Я думаю, пожалуй, примерно 90% пациентов – это пациенты с кашлем, да, затяжным кашлем, который их мучает там, месяц-два, а то и несколько лет уже. А почему вообще он может быть? То есть если, насколько я понимаю, бывает и острый, и хронический. Вот какие причины бывают острого кашля? Причины острого кашля – это обычно острые вирусные инфекции респираторные, острый бронхит – это как проявление тоже ОРВИ, пневмония. Есть также острый длится до 3 недель, есть еще подострый от 3 до 8 недель. Как правило, это тоже какие-то острые инфекции или, например, коклюш может начинаться как вот причина острого кашля и далее там, затягиваться надолго-долго. И хронический кашель более 8 недель. И тут, как правило, 3 наиболее частые причины – это бронхиальная астма, кашлевой вариант, то есть не классическая, гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь и патология верхних дыхательных путей, то есть носа и пазух. А если, допустим, мы вот заболели, простыли, там, ОРВИ и прочее, как долго вообще, в норме, то есть это вот имеется в виду острое, там, до нескольких недель, когда уже, не знаю, стоит переживать, что как-то кашель немножко подзатянулся? Вообще обычно длится кашель до 3 недель. И мы смотрим на интенсивность кашля, то есть если кашель постепенно уменьшается, его интенсивность, выраженность пациенту становится гораздо лучше, то все нормально. Просто ждем разрешения кашля и все. Если же кашель не уменьшается по интенсивности, усиливается, появляются еще какие-то дополнительные симптомы, например, одышка, боль в грудной клетке, температура нормализовалась, а потом опять повысилась, то тут надо, конечно, к врачу. Либо если кашель такой мучительный, до рвоты, трудно дышать, тоже обязательно к врачу, потому что это может быть, например, коклюш. А вот касаемо хронического кашля, вот 3 причины основные, можешь немножко про каждую по чуть-чуть рассказать? Наверное, мне ближе, потому что у меня раньше тоже была такая проблема, это ГЭРБ. Можно начать вот с этого? Да, конечно.
Да, гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь – это одна из частых причин хронического кашля, и выделяют несколько теорий, почему вообще развивается кашель при ГЭРБ. Это либо теория рефлюкса, то есть содержимое из желудка попадает в пищевод, а затем в дыхательные пути раздражаются рецепторы и появляется кашель. И также теория микроаспирации, то есть также заглатываются, попадает содержимое в полость рта и далее в дыхательные пути. Либо теория рефлюкса, то есть содержимое из желудка попадает в пищевод, раздражаются рецепторы, и сигнал идет в головной мозг, в кашлевой центр, и появляется кашель. Да. И, вообще, если нет каких-то классических симптомов ГЭРБ, таких как изжога, то мы не можем назначить пациенту ингибиторы протонной помпы, такие препараты, как амипрозол, например, которые подавляют выработку соляной кислоты, потому что их эффективность слабая, либо если это не кислотный рефлюкс, то там, как правило, эффективности вообще нет, а если кислотный, то умеренный эффект. Поэтому рекомендуют обследовать таких пациентов, то есть исключить другие причины, затем направить на pH-импедансметрию, суточную pH-метрию, либо к гастроэнтерологу, например. А если же у пациента и изжога, и кашель, то мы можем назначить пробно терапию на 8 недель, ингибиторы протонной помпы, и посмотреть, если симптомы все прошли, ему стало значительно лучше, значит, это ГЭРБ. Вот так. А кто вообще должен это лечить? То есть в большей степени пульмонолог, гастроэнтеролог, или и тот доктор может с этим справляться? Я думаю, совместно. Если, допустим, пульмонолог не справляется, то есть у пациента и кашель, и изжога, ему становится все хуже, еще появляются какие-либо дополнительные симптомы со стороны пищеварительной системы, то стоит, направить к гастроэнтерологу. Либо же наоборот, у пациента только кашель, а пульмонолог думает, это, наверное, ГЭРБ. Многие пульмонологи сразу назначают ингибиторы протонной помпы. Хотя это не совсем, конечно, правильно. Поэтому, тут совместная работа с гастроэнтерологом. Лучше всего так. Мультидисциплинарный подход самое лучшее. А как тогда это работает? То есть, когда назначают АМЕС, например, как он, амипрозол, да, как он именно работает? То есть, почему его назначают? Тут именно связь, то, что амипрозол, он же подавляет выработку соляной кислоты, то есть если это, например, кислотный рефлюкс, подавляем выработку, не будет заброса из желудка в пищевод, не будет раздражения рецепторов, и то есть не будет далее развиваться кашель, то есть не будет идти сигнал в головной мозг, не будет попадать содержимое в дыхательные пути, и таким образом не будет появляться кашель. А про другие причины, про астму, например? Да, кашлевой вариант астмы – это, пожалуй, такой, сложный диагноз, потому что его довольно нелегко поставить. Есть такое исследование, как оценка функции внешнего дыхания. Мы обычно ее всегда проводим для того, чтобы поставить диагноз астмы, подтвердить. Вообще диагноз астмы – это клинический диагноз, то есть мы его можем выставить на основании только симптомов, если у пациента классические симптомы, то есть он задыхается, у него одышка, удушье, он спит полусидя, он вышел на улицу на холодный воздух и начал задыхаться. И мы ему провели это исследование и с лекарством. И после того, как провели исследование после ингаляции сальбутамола, например, есть прирост, и мы говорим о том, что у него были сужены бронхи, то есть дыхательные пути. И это говорит, о бронхоспазме, о наличии заболевания, и мы можем назначить терапию. В случае кашлевого варианта астмы, как правило, изменений нет по этому исследованию. И можно, конечно, направить на такое исследование, как бронхопровокационный тест, то есть мы даем специальное лекарство, которое провоцирует сужение бронхов. Но это исследование практически нигде не доступно, то есть его невозможно провести. И в таком случае мы можем сделать только одно – назначить пробную терапию, то есть ингаляционные гормоны пробно дать в средних или высоких дозах на 4 недели и посмотреть эффективность. То есть если пациенту помогает, то да, скорее всего, это кашлевой вариант астмы. Если не помогает, ему становится хуже,
тогда ищем дальше уже причину. А что за тесты, почему его сложно, не сделать? Просто не проводятся, нет лекарства, которое необходимо для проведения Это этого только теста. у нас или И в вообще? Москве, и в Санкт-Петербурге, да. В более меньших городах по количеству людей там, скорее всего, совсем нет такого точно. В Петербурге вроде раньше был в Первом меди, сейчас нет, нигде нет. И, скорее всего, я думаю, в этом нет большого смысла. Почему? Потому что это может быть опасно. Мы можем спровоцировать очень сильный бронхоспазм, и пациенту может стать гораздо хуже. И может быть даже потребоваться госпитализация, если мы не сможем разрешить эту обструкцию. Поэтому лучше всего, безопаснее всего назначить пробную терапию. Не помогло, ладно, ищем дальше причину. Вот и все. И третья причина, самая частая? Да, третья причина – это патология верхних дыхательных путей, носа, пазух, то есть аллергический ринит, хронический риносинусит, искривление носовой перегородки, постназальный затек. Они как причины постназального затека. Тут анализировать анамнез, например, аллергический ринит, если пациент говорит, вот у меня в период, например, в апреле, вот у меня была пациентка, которая прям ярко описывала, вот начала цвести береза, у меня начало закладывать нос, появился зуд, жжение, из носа течет, глаза чешутся, я задыхаюсь и прочее, то есть все вместе, и аллергический ринит, и бронхиальная астма, либо искривление перегородки носовой тоже довольно часто. Бывает, я отправляю к лору, если у пациента кашель, и это не очень похоже на бронхиальную астму, и у него нет изжоги, но я, как правило, сначала отправляю все-таки к лору. Если он исключает свою патологию, то я уже дальше ищу, какая может быть причина. А отличается ли как-то именно кашель, как-то по ощущениям для человека или там по звуку, не знаю, при этих состояниях, то есть как-то может разница какая-то быть, или это плюс-минус всегда одинаково, там по продолжительности, по интенсивности? Скорее по времени возникновения. Например, постназальный затек, как правило, ночью ложишься, горизонтальное положение принимаешь, у тебя начинает стекать, и ты все кашляешь. О, это у меня такое было. Да. Это у меня было до операции, пока я не сделала перегородку. У меня перед операцией последние месяца 3, наверное, очень сильно все было в отеке, постоянно что-то текло, и я ложусь, и все, у меня начинает течь, я просыпаюсь от того, что я просто кашляю в ужасе. И приходится спать там, сидя. Немножко так полусидя, да, или там на другой бок, потому что на другом боку мне полегче было, как-то меньше это все проявлялось. В общем, не очень. Когда ты просыпаешься от кашля, вообще не круто. Да. Или при кашлевом варианте астмы, например, могут быть какие-то триггеры, которые провоцируют этот кашель. Табачный дым усиливает кашель, холодный воздух, вирусная инфекция какая-то, и после этого кашель стал еще сильнее и очень долгое время не разрешается. На самом деле это, конечно, так не всегда удается, конечно, различить, что это именно кашлевая астма, а это именно ГЭРБ, например. Тем более без классических симптомов. А если говорить про острый кашель, да, то там какие более частые причины? Скорее всего, да, это ОРВИ какое-то и так далее, и там как-то отличается этот кашель или нет? Да, это может быть ОРВИ, может быть пневмония, острый бронхит. При ОРВИ, как правило, да, кашель связан с постназальным затеком, если насморк, плюс фарингит, воспаление задней стенки глотки, постоянно дерет, чешется, болит, кашель такой сухой, мучительный. Если это пневмония, то кашель с мокротой. Даже есть критерии постановки диагноза внебольничной пневмонии. Температура выше 38 градусов, кашель с мокротой. Если это бронхит, кашель, да, сухой, но кашель сухой или с мокротой, может быть, но мы при аускультации, то есть при выслушивании легких, слышим хрипы разные, влажные, сухие могут быть, если бронхит сопровождается обструкцией, то есть сужением дыхательных путей. И в таком случае пациенту становится дышать тяжело, трудно задыхается.
Мгм. Ну и, соответственно, по лечению там мы лечим, ну, Причину. диагностируем, лечим основное заболевание, да, то есть как бы кашель Мгм. это просто один из симптомов. А Да, как? ну смотри, если это, например, еще не уточнила, могут быть, например, коклюш или Мгм. атипичная пневмония. Мгм. Вот коклюш, там антибиотики назначаются, да, но в определенные сроки. Мгм. А То есть может про до коклюш, что это такое? коклюш – это острое инфекционное заболевание, которое вызывается бактерией Bordetella pertussis. Мгм. Вот. И болеют, к сожалению, не только дети. Все знают, как дети тяжело очень Мгм. болеют. У них кашель такой с репризами, характерным возгласом. То есть, Мгм. ну, сложно не узнать этот кашель. Они задыхаются, могут быть остановки дыхания. Вот. И взрослые, к сожалению, тоже болеют. У них может протекать немного полегче, но, как правило, тоже бывает кашель мучитель. Вот у меня была недавно пациентка, девушка, она жаловалась на кашель практически чуть ли не до рвоты, задыхается, ей очень тяжело было дышать. Мы сдали соответствующие анализы и установили диагноз коклюш, но я ей назначила противокашлевые без антибиотиков, потому что кашель длился уже больше 4 недель. Мгм. Антибиотики мы назначаем, если симптомы длятся до 3 недель. Мгм. Если симптомы длятся от 3 до 6 недель, ну, до 6 Мгм. недель, то только определенным группам, Мгм. то есть там беременные, лица с хроническими заболеваниями тяжелыми, Мгм. вот. А в остальных случаях, если кашель очень мучительный и причиняет дискомфорт, ну, то есть значимо ухудшает качество жизни пациента, то мы ему можем назначить противокашлевые Мгм. препараты. Но в России вообще есть один препарат с доказанной Мгм. эффективностью, это декстраметорфан, но в России его нет, он в России есть только в составе комбинированных Мгм. препаратов, то есть вместе с парацетамолом, фенилэфедрином, вот хлорамфениколом, кажется, вот Мгм. не помню, не буду говорить торговые названия, вот, но когда мы не знаем уже, чем помочь пациенту, а этот кашель его очень-очень сильно измучил, то есть он не может ни спать, не может ничего делать по дому, то мы назначаем, конечно, взвешивая пользу и риск, тут явно польза Мгм. будет выше, назначаем эти препараты. Мгм. Да, вот Мгм. так. А как тогда они работают и как вообще кашель формируется? То есть мы как-то перешли уже сразу к Да. про именно как это вообще получается. Ну, так кратко поговорили, что там раздражается, там условно слизистая, это может провоцировать. Как тогда механизм формируется и почему вот эти препараты противокашлевые вообще могут помогать? Мгм. Вообще кашель – это защитная реакция, и он направлен на то, чтобы выметать из дыхательных путей все чужеродное, какие-то пыль, микробы, частички непонятные. Вот. А как он возникает? Раздражаются рецепторы кашлевые, сигнал идет в головной мозг, и головной мозг обратно отправляет сигнал на то, что надо вот убрать это чужое и срочно из организма. То есть получается сначала вдох, голосовая щель закрывается, внутригрудное давление резко возрастает, Мгм. и этот воздух выходит через дыхательные Мгм. пути с очень-очень большой скоростью. Голосовая щель раскрывается, воздух выходит, ну и появляется вот такой вот характерный звук. Мгм. Вот. Мгм. А как работают эти Мгм. препараты? Вот на примере декстраметорфана он именно влияет на кашлевой центр Мгм. в головном мозге, Мгм. то есть подавляет кашлевой центр, и Мгм. получается сигнал не идет, Мгм. блокирует передачу сигнала, и кашель не развивается. Мгм. А нужны ли какие-то, например, препараты, когда, например, сухой кашель, чтобы сделать его мокрым, потому что это тоже какая-то такая классическая история из самолечения, что вот я кашляю, мне срочно нужно какие-то вот что-то попить, чтобы стал кашель влажным, и я поправлюсь. Вот насколько это имеет место вообще? Никакого смысла вообще не имеет, ни в коем случае не надо принимать. Если это какая-то острая вирусная инфекция, кашель пройдет самостоятельно. Достаточно теплое питье, постельный режим, ну неважно. Можно мед принимать, чайную ложечку на ночь. Он действительно облегчает кашель сухой. Если это кашель с мокротой, но вдруг пациент
бывает такое, решил принять противокашлевые препараты, чтобы убрать этот кашель, потому что он его замучил, ни в коем случае делать этого не надо, потому что кашель заблокируется, а мокрота там останется, и это может ухудшить течение заболевания. А если на влажный кашель еще выпить каких-нибудь там муколитиков? Ну, как правило, обычно муколитики, мукокинетики, те препараты, которые разжижают мокроту и облегчают ее выведение, назначаются тем пациентам, у которых мокроты много, она густая, вязкая, и им очень сложно ее откашлять. Например, это пациенты с Хоббл, с бронхоэктазами. Вот бронхоэктазы – это хроническое заболевание, когда вот бронхи деформируются, расширяются, и там накапливается большое количество мокроты. И если мы ее не будем выводить, то там будут размножаться бактерии. То есть будет развиваться воспаление, и они будут повреждать бронхи. Ну, это такой замкнутый круг получается. Вот, поэтому в таком случае, да, мы назначаем ингаляции со специальными препаратами, которые разжижают мокроту, но обычно это гипертонический раствор. Вот, ингаляции с гипертоническим раствором. Торговое название не буду говорить, каких препаратов. Или если это муковисцидоз, заболевание муковисцидоз хроническое, при котором также скапливается большое количество мокроты, и нам ее нужно обязательно выводить, чтобы не развивалось воспаление, то есть чтобы там не было размножения бактерий в большом количестве, то мы назначаем ингаляции тоже с препаратом Дарназа альфа называется. Он разжижает мокроту вот, и выводит ее. А пациентам с ОРВИ не надо. Ну, то есть самостоятельно это принимать точно не нужно, это нужно в более серьезных случаях и по назначению врача. Да. А вот про ингаляции, всякие там еще физрастворы, еще что-то, какие-то другие там варианты. Вот мы до подкаста обсуждали, да, там про масла, про минералки. Вот насколько это имеет место вообще и нужно ли это делать? Вообще ингаляции через небулайзер нужны, если у пациента есть обструкция. Например, у него хроническая обструктивная болезнь легких, это хроническое заболевание, которое, как правило, развивается в подавляющем большинстве случаев из-за курения. Вот. Или бронхиальная астма, обострение. Мы тогда назначаем ингаляции, да, с гормонами и с препаратами, расширяющими бронхи. Ингаляции с муколитиками, с препаратами, которые разжижают мокроту, выводят, например, с гипертоническим раствором, точнее, мы назначаем при бронхоэктазах с Дарназа альфа при муковисцидозе. При муковисцидозе также могут назначаться ингаляции с антибиотиками ингаляционными. Вот. Ингаляции с минеральной водой, с маслами ни в коем случае делать не надо, потому что ингаляции с минеральной водой повышают риск инфицирования. Минеральная вода – это не стерильный раствор. Ни в коем случае дышать ею нельзя. Масла различные, они могут попадая в легкие, они могут вызывать повреждения легких и скапливаться там, и приводить к развитию такого заболевания, как липоидная жировая пневмония. Вот. Плюс ни в коем случае нельзя дышать антибиотиками, которые не предназначены для ингаляции, то есть которые вводят внутривенно или внутримышечно. Эуфилин еще часто, различные травяные сборы. А подышать над картошкой? Подышать над картошкой, да, в детстве я дышала. Я тоже. На самом деле это может вызвать ожог слизистых, поэтому, да, небезопасно ни в коем случае. Так одеялком, чтобы погорячее. Не надо. А какие еще вообще варианты такого самолечения тебе встречались или вообще, может быть, какие-то случаи бывали, вот тоже такие показательные, когда вот делать не стоит, но люди все равно это делают? Ко мне приходила пациентка, ей назначали при ее ирландский или исландский, вот не помню, мох. Вот. Плюс это в каком виде? По-моему, принимать. Я уже не помню, что-то такое. Плюс я думаю, будет ирландский виски. Я думаю, это было бы получше, да, чем мох. Плюс ингаляции с минеральной водой.
Так, что еще назначали? Горчичники, куда без них, хотя ни в коем случае Давай ожог. про горчичники как раз Не при знаю, кашле это тоже... Нет, вообще никакого эффекта не оказывают, зато могут вызвать ожог. Не знаю. А банки еще ставить? Мне иногда попадаются, сейчас нет, но раньше в интернете там всякие после банок, где такие гематомы, это вообще так выглядит ужасно. Мне тоже ставили банки все детство, я уже даже не помню, сколько раз мне их ставили, очень много. Никакого эффекта, конечно, они не оказывали. Вот я даже скажу на своем примере. У меня бронхиальная астма. И все детство меня залечивали банки, барсучий жир, что там еще мне давали, молоко с бараньим жиром, боже, чем только меня не лечили, вот. Но я задыхалась, потому что у меня аллергия на кошку, из-за этого бронхиальная астма. То есть причина астмы – это аллергическая астма. И я часто болела, пневмонией, вирусной инфекцией из-за того, что воспаление сохранялось. И вот уже в более старшем возрасте, когда я поступила в университет, отучилась, в университете мне тоже не смогли помочь, к сожалению, преподаватели. И после университета я сама себе подобрала препарат. Ну вот, живу теперь счастливой жизнью. Круто, что можно самому себя полечить. Полечить, да. А какие еще бывают, например, более редкие причины? То есть, что прям вот какие кашля, да, что прям вот редко встречается? Интерстициальные заболевания легких. Такие что такое? Диффузные заболевания, которые затрагивают саму легочную ткань. Там выделяют несколько заболевания, у которых причина известна. Например, это лекарственные пневмониты, то есть причина – это прием препарата, который вызвал воспаление, повреждение легких, или гранулематозное воспаление, например, саркоидоз, либо заболевание с неизвестной причиной. Это, например, идиопатический легочный фиброз. Вот, кстати, насчет легочного фиброза. Очень часто пациенты проходят флюорографию плановую, им описывают, что вот у вас там участок локального фиброза, и вот бегите к пульмонологу, это какой-то фиброз непонятный, это может быть опасно, там задохнетесь, умрете, и все. Приходят чуть ли не в слезах, а я прочитала, это смертельное заболевание, а я тут кашляла, это, наверное, точно из-за него. Ну, и я, конечно, стараюсь успокоить, что нет, этот ваш локальный фиброз, это как поствоспалительный, когда-то перенесли воспаление, но остался фиброз небольшой, ничего страшного, ничего с этим делать не надо, живите дальше спокойно. А вот в каких случаях следует заподозрить, если вот у меня, да, был тоже пациент такой, мужчина, чаще всего болеют мужчины идиопатическим легочным фиброзом, ему было 64, да, когда он обратился, но у него уже была такая продвинутая стадия заболевания, к сожалению, он уже прямо очень сильно задыхался, но как у него все начиналось? Началось все с сухого кашля, просто кашель этот усиливался, ему было он постоянно кашлял, потом ему стало трудно ходить, то есть он задыхался, у него появилась одышка, стало трудно выполнять работу по дому, он пришел к врачу, и его направили на рентген. На рентгене там что-то невнятное написали, вроде фиброз или что, и решили, надо КТ. Вот и по КТ уже увидели характерные изменения, то есть фиброз, соты, такие, знаешь, как кисты, вот, и много-много-много их очень. И вот когда он ко мне пришел, он уже очень сильно задыхался, у него было низкое содержание кислорода в крови, изменения на компьютерной томограмме очень выражены, и ему назначили антифибротические препараты, которые замедляют прогрессирование этого заболевания, но они, к сожалению, не способны обратить вспять те изменения, которые уже есть. Но он, к сожалению, уже умер, потому что с этим заболеванием долго не живут. А если, например, раньше начать лечение, то есть если бы это выявили как-то на более ранней стадии? Оно все равно неуклонно прогрессирует. И самое страшное – это то, что в подавляющем большинстве случаев не могут поставить диагноз вовремя. То есть
мужчина задыхает, ну, что-то там кашляет, ну, думает, ну, что-то, Может, наверное, приболел. курильщик, Да, например, вот, кстати, да, у этого заболевания есть связь с курением, да, то есть курение как одна из возможных причин, которая запускает этот процесс, процесс того, что эти клетки, которые образуют соединительную ткань, они начинают очень-очень-очень-очень сильно размножаться, и образуется большое количество соединительной ткани, то есть фиброз. Фиброз. Ну, это фиброз, наверное, не очень понятно будет слово. Фиброз нам понятно, но людям, наверное, не очень понятно, что это как рубец, как рубцовая ткань, да. И то есть легкие перестают выполнять свою главную функцию, это перенос. Кислород не проходит через эту рубцовую ткань грубую, и к органам, тканям поступает недостаточное количество кислорода, развивается гипоксия, то есть организму не хватает кислорода, и пациенты умирают от дыхательной недостаточности. А если, например, какая-нибудь пересадка легких, допустим, в таких случаях? Да, показано, но не выполняют, как правило. Назначают антифибротики, кислородотерапию, ну и все на этом. А еще что из такого нечастого может быть? Например, гиперчувствительный пневмонит. Это такое заболевание, которое развивается в ответ на различные антигены. Ну, например, чаще всего, очень частая причина – это попугаи. Вот женщина завела попугая и начала что-то задыхаться. И она не думает на то, что причина, возможно, это ее попугай. Да. Приходит к врачу, к пульмонологу, он видит то, что у нее одышка, и решает ее направить на КТ, на компьютерную томографию, а на КТ у нее там определенные изменения, то есть матовое стекло. Ну, как бы это попроще объяснить. Матовое стекло все знают, мне кажется, после ковида. Да. Что это такое? В общем, воспаление и такая картина. Картина, есть такой продукт, зельц, австрийский, кажется, как колбаса вроде бы. Вот эта картина на компьютерной томограмме очень похожа вот на эту колбасу в разрезе. Вот. И мы обычно, если видим такую картину, направляем пациента на биопсию, у него подтверждают то, что вот это гиперчувствительный пневмонит, и назначаем пациенту гормоны. Вот. Терапия – это гормоны системные в таблетках. И да, может заболевание разрешиться полностью, но если пациент после того, как ему стало лучше, он поправился, продолжит жить с попугаями или контактировать вот с этим веществом, которое вызвало развитие заболевания, ему может стать гораздо хуже, болезнь может развиться, прогрессировать, то есть развиться повторно и гораздо быстрее прогрессировать, вплоть до того, что снова начнет образовываться, точнее не снова, а начнет образовываться рубцовая ткань. То есть процесс перейдет в фиброзирующий, и это уже тогда уже необратимые изменения, и в таком случае тоже могут назначаться антифибротики. А попугаи тут при чем? Что не так с ними? Попугаи – это различные частички от попугаев, они проникают в дыхательные пути и вот вызывают развитие воспаления, реакции, да, такой как аллергической, как чужеродный аллерген они, как аллерген точнее. Интересно. А вообще еще мы не поговорили про туберкулез. Мне кажется, когда возникает кашель, ну почему-то как-то, ну мне кажется, в народе сразу туберкулез, ну как-то это так почему-то у многих ассоциируется. Бывает ли при туберкулезе кашель и как он, опять же, протекает? Да, при туберкулезе, конечно, бывает кашель. Кашель может быть и сухой, и с мокротой. Ну, к сожалению, тут нельзя. Вот пришел пациент с кашлем и сразу сказать, ага, у вас туберкулез. И очень часто он протекает скрыто, то есть у пациента какая-то слабость, утомляемость, может быть потливость, ну или просто он очень сильно устает и думает, ну это стресс, там работа и так далее, домашние дела. Сейчас все пойдут проверяться на туберкулез. Не проходит флюорографию, да, плановую, которую желательно, очень желательно проходить каждому раз в год.
И флюорография, она позволяет выявить заболевание на ранней стадии и успешно вылечить, а не на той стадии, когда уже образовались полости, и легочная ткань распадается, разрушается, и такое уже гораздо сложнее вылечить. А если, например, кашель у беременных, как-то, допустим, это может влиять там на плод, какой-то вред от этого, ну, от самого вот кашля? Нет, на самом деле сам кашель не вреден, не представляет никакой опасности для плода, но может потенциально принести вред причина этого кашля. Например, если у беременной бронхиальная астма, у меня достаточно ко мне часто приходят беременные с бронхиальной астмой, но беременных все боятся. Особенно, когда у них какое-то заболевание и не знают, что им назначить. Вот при бронхиальной астме очень часто, к сожалению, боятся назначить гормоны, назначают сальбутамол, вот будешь задыхаться, просто побрызгай, станет легче, ну и все, ну и там как-нибудь дотянешь до родов, а там уже мы тебе и назначим. Нет, не надо бояться, на самом деле гормоны, как правило, не как правило, а вот основные, наиболее часто назначаемые препараты, будесонид, бекламитазон, они безопасны для беременных, их можно назначать, они не причинят никакой вред ребенку. Вот. А если мы не будем лечить бронхиальную астму, и у пациентки она не будет контролироваться, то есть у нее будут частые обострения, она будет постоянно задыхаться, то есть у нее будет испытывать гипоксию, к ней будет поступать недостаточно кислорода, а значит и к ее ребенку тоже будет поступать, да, недостаточно кислорода. А что касаемо, тоже еще такую информацию находила, касаемо приема оральных контрацептивов, то есть при их приеме может ли быть кашель, и если да, с чем это связано? Да, может быть кашель, очень редко, как проявление эмболии, тромбоэмболии легочной артерии. То есть если у пациентка принимает контрацептивы, у нее резко появился кашель, боль в грудной клетке, ей стало тяжело дышать, обязательно нужно как можно прям скорее обратиться к врачу за медицинской помощью. В приемное отделение вызвать скорую помощь, да, как можно быстрее. А в остальных случаях просто вызывать кашель, нет, такое не описано. Ну, вообще, ну, насколько я обычно я знаю, при назначении гинекологами КОКов все равно они собирают анамнез, то есть они выясняют факторы риска, потому что, наверное, всем, кому их назначают, говорят о том, что повышен риск тромбозов и прочее, но там, опять же, есть критерии, когда там могут назначить, могут не назначить и так далее. Поэтому, наверное, те, кто в группе риска, особенно должны вот это иметь в виду, и если что, то обращать внимание. Ну да, если она, например, если пациентка курит, вот при приеме контрацептива прям очень-очень-очень желательно не курить, то есть бросить курить. Если у нее повышенное артериальное давление, повышенный уровень холестерина, у родственников первой линии родства были тромбозы, тромбофлебит, тромбоэмболия, вот, да, тромбофилии есть и так далее, да, в таких случаях, да. А какая вообще диагностика кашля может быть? То есть, ну, имеется в виду, пришел вот пациент, да, с жалобой на кашель. То есть мы его там условно опросили, выяснили там что-то. И какие такие вот самые частые назначения, точнее не назначения, а обследования могут потребоваться? Все зависит, конечно, от того, какую причину я подозреваю. Поэтому очень-очень самую главную роль играет анамнез, то есть история заболевания, как кашель появился, когда появился. Если я подозреваю патологию верхних дыхательных путей, носа, пазух, то я, конечно, направлю на консультацию к лору. Если это мужчина, который курит уже 40-50 лет, у него кашель, ему трудно дышать, то я ему проведу функцию внешнего дыхания. Если он кашляет с кровью, например, ну, то есть он кашляет как долго-долго, то есть ему уже поставили диагноз Хоппл, назначили лечение, он кашляет, но тут вдруг у него резко поменялся характер кашля, то есть он стал кашлять с кровью, он похудел, у него потливость, то я его направлю на компьютерную томографию, чтобы искать образование злокачественное. Да, так.
Ну, то есть все так индивидуально. Если все-таки долго человек кашляет, то имеет смысл прийти к врачу и не заниматься каким-то самолечением, потому что все равно лечение причины должно быть, чтобы это все прошло. Да, вот, да, я бы хотела еще выделить красные флаги, когда в таких случаях вот нужно обязательно обратиться к врачу. Если у пациента было ОРВИ, но при этом вирусная инфекция, но при этом кашель по интенсивности не уменьшается, а только усиливается, и появились дополнительные симптомы, боль в грудной клетке, одышка, то к врачу обязательно. Если это курильщик, у него кашель, но при этом кашель изменился по характеру, появилась кровь, например, в мокроте, то обязательно тоже к врачу. Если есть трудности с глотанием, если есть тошнота, рвота, пациент похудел, если есть изменения на рентгенограмме, компьютерной томограмме, обязательно также, да, к врачу в этих случаях. Ну и температура, если повысилась. А как облегчить, допустим, ну, ощущения после кашля? Я, кстати, недавно на работе, у меня было мало времени, я пыталась быстро поесть. Я ела яйцо, и у меня крошечка желтка, она попала где-то куда-то в горло, она застряла, и я кашляла, не знаю, минут 10, и я кашляла до того, что у меня даже болело потом горло так, что, ну, не знаю, дня 3, наверное, я ходила, мучилась от того, что у меня там все болит, глотать больно, это было, конечно, ужасно, пока оно там как-то там, не знаю, не отлипло, перестало раздражать, и уже стало получше, но горло болело все равно. Вот, допустим, при болезни такое тоже иногда бывает, когда ты там кашляешь, уже невозможно. Как себе вот помочь в таких случаях, чтобы облегчить ощущения неприятные? Самое главное — это увлажнять слизистую, то есть поможет частое питье, и можно постилки какие-либо. Можно даже обычные барбарийские, то есть постоянно что-нибудь рассасывать, да, чтобы слизистая оставалась увлажненной, да. А если что-то туда прилипло, то тем более, да, часто попить, чтобы это все ушло. А есть еще всякие постилки там с обезболивающим и так далее. Насколько вообще это нужно? Если сильно болит горло и кашель сухой, раздирающий, то почему бы нет? Я назначаю. Ничего плохого, да, можно. А вот еще про мед. Ты говорила, что есть еще вот про исследования. Немножко вот об этом можешь еще рассказать? Да, есть исследования. На сайте Кокрейна опубликованное, да, у взрослых может применяться мед, можно принимать по одной чайной ложечке на ночь, и он действительно уменьшает интенсивный сухой кашель. Ну, не давать только детям, особенно до года. До года, да, не давать, потому что высокий риск ботулизма. А еще касаемо кашля, во время ковида особенно было популярно всякие там ну, исследования делать, ну, в этот период. И на сайте MIT есть данные о том, что они с помощью искусственного интеллекта определяли по кашлю, болеет человек ковидом, не болеет, насколько вот это вообще, ну, имеет место, и как-то, может, это применяется, вылилось это в какую-то там диагностику или нет? Нет, насколько я знаю, нет, это не применяется. То, ну, если у нас во время ковида, во время эпидемии, пандемии больницы были очень сильно загружены, и врачи также, если бы мы каждого пациента просто с кашлем проверяли на ковид, врачам было бы очень крайне тяжело. В таком случае, если нет каких-то жизнеугрожающих симптомов, если пациенту не требуется госпитализация, просто лечение как ОРВИ, дома полежать, попить чай, попить какой-нибудь морс и желательно не контактировать с другими, и все. Диагностика нет. Ну, то есть какой-то прям... Многие еще бежали на компьютерную томографию, видели там 30% поражения легких, но при этом они чувствуют себя нормально, все, мне нужна госпитализация, у меня пневмония. Тоже нет, не надо. Ну, то есть какой-то там диагностики по кашлю, что там человек покашлял, не знаю, у него там геморрой, условно, такого нету. Нет. Ясно, поняла. Еще какие-то, может быть, интересные варианты лечения бывают? Ну, то есть, не знаю, что-то, может быть, прямо вот встречалось такое необычное, что запомнилось? Ну, вот мы с тобой уже обсудили и барсучий жир, и горчичники, и ингаляции разные. Если только беспорядочный прием антибиотиков на любой кашель, да. Что там они еще делают?
Ну, кстати, вот про антибиотики, да. А, Это, кстати, га- часто есть. Гормоны колят. Вот Мгм. дексаметазон. Ко мне приходила пациентка с кашлем, с астмой, Мгм. и ей не были назначены ингаляционные гормоны, но она колола очень длительное время, 5 лет, по-моему, дексаметазон с эуфилином, ну там вообще кошмар, вот прям, Мгм. да. А вот про антибиотики. Почему не стоит их бесконтрольно принимать? Потому что это вообще часто, особенно когда вот опять же был ковид, кто-то там чихнул, все, нужно, там температура поднялась там до 37, нужно срочно пропить антибиотики, чтобы не заболеть. То есть Мгм. насколько это неправильно. Неправильно в том плане, что у бактерий развивается резистентность, то есть они перестают быть чувствительными к этим антибиотикам, и это очень-очень серьезная проблема по всему миру, и в ближайшей перспективе нам просто будет нечем лечить, Мгм. и мы будем умирать от обычной пневмонии. Мгм. Это очень страшно. Ну, тут я даже не знаю, какой выход, наверное, на государственном уровне. Запретить в аптеках выдавать препараты без рецепта, плюс, Но сейчас уже сложнее, кстати, купить да, антибиотики. тут это уже радует, есть, да. Ну и в университетах, наверное, вдалбливать головы врачам, что если у пациента 5 дней температура появилась, мокрота желтая, это не значит, что ему уже показаны антибиотики. Мгм. Если он там, у него, я не знаю, что они, зеленые сопли, температура, все, у него синусит гнойный, всё, надо антибиотики тоже. Ну, Мгм. тут только образование, да, повышать уровень. Ну, еще может быть не причина бактерии, а реально вирусная какая-то природа, что чаще, скорее всего, Да, даже и вот бывает, именно, когда да. это даже и не требуется. Вот, например, острый бронхит. В подавляющем большинстве случаев, 85-90% причина это вирусы. Мгм. И острый бронхит, он проходит сам по себе, то есть не требуется никакое лечение, так же, как ОРВИ. То есть мы лечим как обычную простуду. То есть лежим, отдыхаем, пьем морс и ждем, когда эти симптомы сами Мгм. пройдут. А многие, я вижу в назначениях, приходят ко мне пациенты, к счастью, пациенты молодцы, они приходят за вторым мнением. Ну, казалось бы, ну что тут, обычный бронхит, тут врач пришел на дом к пациенту, выписал ему левофлоксацин на 7 дней по 500 миллиграмм. Пациент пришел ко мне, ну, казалось бы, ну, боже мой, ну это же какой-то бронхит. И говорит: доктор, мне что, действительно надо левофлоксацин? Я говорю: ну нет, конечно. Ну ладно бы еще, знаешь, назначил амоксициллин. Но левофлоксацин – это препараты резерва, которые Мгм. применяются при туберкулезе. И если мы будем их направо-налево назначать, нам потом нечем будет лечить туберкулез. А плюс еще и побочные эффекты. Ну, мне даже тут нечего сказать. Просто Мгм. в шоке. Ну, такое, не, на самом деле, все-таки пациенты сейчас действительно больше самообразовываются, Мгм. и у меня тоже на приеме много пациентов, которые там тоже приходят там за третьим, за пятым мнением, где уже тоже там лечили непонятно что, непонятно чем, то есть из серии там ну, какое-нибудь воспаление, на которое нужно назначить один препарат, а там у человека 6 флаконов, Да. на них у него развилась какая-нибудь аллергическая уже реакция со стороны слизистой глаза, Мгм. и мы лечим уже вот еще и эти последствия, то есть там вообще это, ну, проблема, но такого все-таки действительно реже это все встречается, то есть как-то и пациенты, наверное, более ответственно относятся, и врачи как-то тоже, ну, в большинстве, наверное, своем, либо мне так везет, что вокруг меня все врачи, которые не назначают ничего лишнего, поэтому, конечно, хотелось бы, чтобы, да, такой дичи было гораздо реже. Меньше. Мгм. Мгм. Вообще мы много чего обсудили. Спасибо большое, что все поделилась, все рассказала. Спасибо Думаю, тебе что за было то, что пригласила. очень здорово, что пришла. А вы можете делиться в комментариях, был ли у вас кашель, чем вы лечились, что-то, может быть, узнали новое из нашего выпуска. Всем спасибо тебе тоже, Кимбат. Спасибо большое.